сегодня с вами Слава Пой. Я вам покажу сегодня, как сделать вот такой вот красивый костер. Поджигается он молнией, я вам сразу скажу. Вот как он выглядит. Я посмотрел, это единственное будет, как я покажу. Это первый, я удивился, я вот недавно это заметил и решил с вами поделиться. Вам понадобится немножко механизмов. Много, то есть, или немножко, как сказать. Кому как удобно говорить. Немножко или много. Механизм маленький, я думаю, даже нескольких минут не пройдет. Я вам покажу без украшения только, как это должно работать. Сначала вы должны сделать небольшую дырку в земле. Ну, я вам без этого буду показывать, вы ее как-то скопируете. Я надеюсь. Если вы хотите, чтобы я вам точно это показал, все до мельчайшей детали, даже как я украсил этот. Я могу даже вообще сказать, это просто полублоки были. Если вот смотрите, это будет очень быстрый сигнал считаться. Вот, вы просто прогреваете. Механизм очень простой, как вы не думаете. Он easy в прямом смысле этого слова. Именно обычный вам поршень понадобится. А уж не вы поршень. Знаете же, лучше еще вот так сделать. Смотрите, видите, он будет очень быстро шевелиться. Красиво. Нужен он очень быстро, чуть-чуть быстрее. То есть нам надо ускорить это дело с помощью вот таких вот деталек. Вот просто решил поиграть в Майнкрафт и заметил вот этот механизм. Так, мы его сейчас еще украсим немножечко, правда. Типа будет красиво. Можете, знаете, делать бесконечную подачу и стрелять сами. Тоже с помощью этого же механизма бесконечного. Ну, по мне, как удобнее, легче строится. Посмотрите, видите, он исчезает просто. Так. Что нам надо делать дальше? Ставите вот таким вот образом. Такую штуку. Шнягу, как говорят некоторые. Я также буду говорить прикольно. То, что знаю, шняга. Такая шняга будет. И вот туда вот внутрь сам. Все рекой пытаемся натыкать. Только несколько минут. Юпать многие не знают, я думаю. Колесико мыши такими. Ну, знаете, которые перекручиваются страницы. Скорее всего, я думаю, все это знают. Потому что это очень легкий механизм. Сам по себе. Вот, видите, он просто туда много наспавничал стрел. И эти стрелы еще к тому же плюс не будут вообще никогда исчезать. Баги тут какие-то еще непонятные. Я их не понимаю. Вот иногда они происходят очень жестокие, видите? На самом деле там есть он. Кажется, как будто земля. Сейчас я попробую отключить тот фонтан, потому что это очень лагучий фонтан, он много из себя использует. У меня тут на два, видите, разные механизмы, я красота сделал. Где-то у меня здесь вход в механику.
лаги очень прикольный механизм, поэтому лагучий очень. Возвращаемся к нашей постройке. Уже прошло 5 минут 13 секунд. Вот потихоньку видите, они вот лучше стали функционировать. Теперь, чтобы сделать, вам придется переписать вот эту команду. Я ее оставлю в описании. Работает эта версия в English 1.8 и сама 1.8, на 1.7 такой команды нет вроде бы. Так вы делаете, вот видите, может видите, может нет, если на свет не приходи, Minecraft 1.8.9. Ну все правильно, у нас советую на нем играть. Так. На глаза такие похожи, типа если хотите, чтобы я снимала вот такую игру, знаете, может, Hello Neighbor, я вам дам даже ссылку, скорее всего, в описании, или нет, не знаю пока. Если я найду, то я закрою уже. Ну, надеюсь, что разработки будут. Они будут потом тухнуть. Кстати, может не ладно, а просто вот дырку типа засунуть. Вот так. Их очень будет много. Видите, похоже, даже если закрыть вот этот блок, не видно. Похоже, знаете, на вот этот, да, ставить костер, вот так палочки. Ну, плохо, неровно через сторону. Можно поджечь, не будет работать. Обычно мы называем тоже самый lighting bolt. Я думаю, вот этого будет достаточно. Зря я это сделала, теперь я это понимаю. Очень даже зря. Ну, наступает время прощаться. Снова с вами был Слава Плей. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи. Всем пока.